Це вважається порушення військового обліку. Я ну, я ще не я повісток не проходив, повісток тому... Дивіться, до 16 липня ви повинні були стати. Так, навіть дані не треба. Було. Ну, я, одновлення даних, це. Чого ви Що? Дивіться, до 16 липня, Сколько якщо дані? ви знаєте закон України про. Військової обов'язок за служби службу 36-33 Всі е, військовозобов'язані, чоловіки придатні, непридатні, всі повинні були стати на військовий облік. Якщо mm -hmm. ви не стали, чи у вас є порушення військового обліку, це вважається правопорушенням. Стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зате передбачається відповідальність у вигляді штрафу. Знаєте про це? Чи? О, я знаю, что мне нужно было обновить данные. Дані це бі... не просто скачати додаток і там. Ноль відсотки. Сейчас заряжу. Надо було пройти в щоб чтобы там дані були оновлені. Але... Ну, я ж свої документи подав, виходить, вони були, ТЦК повинні були прислати мені повістку, правильно? Якщо по цьому закону. Ні, по закону, якщо ви не пройшли в ВЛК, це ви вже вважаєтесь порушником і вас можуть витягнути до адміністративної відповідальності. Стаття 210. Я ось вам роз'яснюю, розказую, бо я це читаю і з цим працюю. Тут ситуація яка. 에... Так, проїде, зараз себеночка. Зараз йде. Виїде. Це наступно зараз я дистанционно с працівником ТЦК проверяю ваши документы чи у вас там есть порушения чи нема порушений вы снимаете да ну у меня же в резерве написано на облик если бы я был в розыске было бы написано в роз а? и вы же по планшету меня проверили я если в розыске меня нету то ну, это то, разговор у вас військово обликовые документы заполнены предвиду вас ну вот резерв плюс там вас нема заполненных данных У вас вот, это по... карта СП, Деснянский район, в городе Киеве, территориальный центр оплаткования по социальным Вы не вас Да, что за день сегодня такое? в Водитель. Да, я вас слушаю. Что вы мороз включили, думаете, нормально так себя вести? <звук> <звук> я ничего противозаконного не делаю. ну так вот я не должен предупреждать вы должны предупреждать что вы ведете по закону о полиции вы должны предупреждать что вы ведете съемку на боди камер все да никто я ничего не должен перестаньте не говорите ерунды значит оштрафуйте меня за это если не и Затримаем, выпишем протокол затримания. Давайте выписываем. Выпишем без выписываем. Потому что вы ехали без времени, ваш пассажир. Не пристегнуть его. Так с вами говорить, чек? Выписывайте. Выписывайте. Вы, все, было по закону, да? вы... Надо... Я вообще вам слова не говорю. Вы меня вызываете на диалог. Я не хочу с вами дискутировать. А вы специально вызываете меня, провоцируете на диалог? Я Зачем я вы собираю. это делаете? Я а я не хочу с вами разговаривать. Собираете... Собираете... Я не хочу с вами я разговаривать. Можно? Вы Можно. Для чего вы Мой адвокат мне сказал собирать информацию. Да. Для того чтобы в суде была какая-то правовая база. Такой ответ вам подойдет? Вы с кем мне надо обжаловать административное правонарушение мои. Правильно? В течение 10 дней я могу это сделать? За какие порушения вас? Ну вы только что сколько наговорили мне нарушений? Сколько? Это есть но мы, а, есть. Боже. И вас не да а боже. Слава Богу. Ну, значит, определитесь. Ну, проверим документы и вырешим. Примем решение. Вас вы видели, дали, что мы, мы отгружались в магазин. магазин. Мы ехали за вами, мы видели, что вы тут зупинялись. Мы же не знали, с какой вы, вы тут зупинялись. Потом второй раз специально приехали, Помитилось для того, чтобы нас оштрафовали. Ваш, оштрафовал. ваш пассажир был не пристегнутый. И мы это просто увидели, да. Сделали круг, вы тут дальше стоите. Мы уже до вас да перешли... только отгрузились, сели в машину. Мы до вас подошли запитать, что у вас спитали, что вы тут делаете, с какой целью вы тут остановились. С какой целью вы даете видео только... в сад. Доброе, сейчас скажу. Бля, я ему слова не говорю, он начинает засыпать, слышишь? Видел же, что же мы отгружались, не просто так стоим. Тримай, Таборис Александрович. Спасибо. А вы используете с паском безпеки. Прошу. Вы вчиняете админправопорушение. Что это? Я не понимаю, да, я что, говорю, мы что мы вам насолили? Что вас... Как... мы вас как Каким образом? 15 метров говорю, было? Мы это, стояли это, на вашем месте. Было, есть, 30 было, метров это, это остановка. Послушайте, там было... Еще раз, вы сделали движение, он без паска безопасности, вы чиняете одним правопорушением, чуете? Вот это я согласен. Ну, так, а что вы тогда вы кажете? Ну, за, за, переход ну, так, подожди, нет. Ну, подожди, ну, а что вы тогда говорите? Была причина зупинки? Была причина, потому что... Все, я не Иде спорю. Это порушение правил дорожного руху, потому что он не используется паском безпеки, он обязан его. Все, хорошо для нас. Спасибо, до свидания. Ты сказал, что... -то...